Привет, друзья! Я психолог Алиса Стук. Обычно после этих слов я поднимаю какую-то важную психологическую проблему. Однако сегодня мы немного остановимся, и я расскажу вам о себе. Я вижу, что на моем канале появляется все больше подписчиков, лайков и комментариев, и я вам очень-очень за это благодарна. И сегодня хочу рассказать вам о себе как о специалисте и просто как о человеке. Так что это видео для тех, кто хочет познакомиться со мной поближе, с моим каналом и моей деятельностью. Что ж, давайте начнем с профессионального, а затем перейдем на личное. Итак, первое, что обычно интересует людей, когда они знакомятся со специалистом, это вопрос о его образовании и квалификации. Так что отвечаю на этот вопрос. У меня есть высшее образование по специальности психология. Я оканчивала Уральский федеральный университет имени Бориса Ельцина в городе Екатеринбург. Вот мой диплом. Не знаю, видно отсюда что-то или нет. Камера может сфокусируется. Вот. Но, тем не менее, если будет необходимо, я всегда готова эти документы предоставить вам показать, для тех, кому интересно. И также я проходила курсы повышения квалификации по психологическому консультированию от Института практической психологии ИМАТОН. Также имеется удостоверение. Вот мои документы, как говорится. На этом я свое обучение, конечно же, останавливать не планирую. Читаю много литературы по специальности, общаюсь, обмениваюсь опытом с другими специалистами. В перспективе планирую пройти еще ряд обучений. В общем, всегда есть к чему стремиться, всегда есть куда расти. Идем дальше. Чем я занимаюсь? Мою работу можно условно поделить на 3 основные части. Первая из них вам отлично знакома – это блогерство. То есть я придумываю идеи для видео, снимаю и монтирую. Следующая часть – это консультирование. Я провожу психологические консультации, преимущественно в онлайн-формате, чтобы можно было работать с людьми из разных городов. И еще одна часть моей работы – это разработка новых идей. Я выделяю ее как отдельную, потому что я всегда за развитие, я всегда за обновление. И создавать новые идеи для видео, новые курсы, игры, тренинги, мне все это очень-очень интересно. И я планирую в этом направлении тоже развиваться. Самый главный принцип у меня в моей, можно сказать, творческой деятельности – это чтобы вам было полезно, а мне интересно. Кстати, я очень приветствую, когда подписчики тоже делятся своими идеями, рассказывают, что бы они хотели видеть на канале, задают вопросы, которые их интересуют, которые можно раскрыть. Так что, если вам что-то интересно, обязательно предлагайте. А если что-то беспокоит, то в описании к этому видео и на главной странице канала есть мои контакты, вы можете записаться, пока есть свободные места. В случае избыточной загрузки я обязательно напишу об этом на главной странице канала в описании. Теперь еще немного расскажу о подходе, в котором я работаю. Он называется интегративный. Что это значит? Что он сочетает в себе методы, техники и принципы из разных направлений психотерапии, таких как психоанализ, КПТ, экзистенциальная гештальт-терапия и другие. Этот подход опирается на универсальные факторы психотерапии. Универсальные – это те, которые работают независимо от подхода. Они есть в любом из тех направлений, которые я перечислила. То есть это база, это основа, это главные помогающие факторы в психотерапии, которые работают независимо от подхода. И техники уже какие-то и приемы накладываются сверху на эти универсальные факторы, чтобы усиливать их эффект. И эти техники подбираются индивидуально под каждого клиента в зависимости от его проблемы, от его запроса. Потому что проводилось исследование, что практически все существующие на данный момент подходы работают примерно с одинаковой эффективностью. Казалось бы, очень разные приемы, разные техники, но тем не менее эффективность плюс-минус одна и та же. И так происходит именно благодаря вот этим вот универсальным факторам, которые независимо от подхода работают в психотерапии. И я адаптирую вот эти вот методы, техники и приемы
индивидуально под человека и под его ситуацию. Основной метод у меня это, конечно, беседа. Беседа, в которой выявляются и анализируются основные трудности, противоречия, которые мешают вашей жизни, мешают вашему счастью. И если в своих видео я даю довольно общие и четкие рекомендации, да, делай то, делай это, и будет тебе хорошо, то на консультациях я помогаю человеку самому прийти туда, где ему будет хорошо. При том, что изначально я даже не знаю, что это и где оно находится, потому что у каждого оно свое. Но я сопровождаю человека в поисках этой цели и помогаю найти в себе силы, чтобы преодолеть все трудности на пути к тому, чего он хочет. Я всегда внимательно слушаю, даю возможность выговориться. Это тоже важно, потому что некоторые с таким запросом и приходят. Просто чтобы человека выслушали, без осуждения, без комментариев, без критики. В общем, я стараюсь давать вам то, о чем вы просите. Точнее, не так. Я стараюсь помочь вам дать самим себе то, о чем вы просите. Вот так вот примерно я работаю. Конечно, все принципы, то есть конфиденциальность, честность и другие принципы этического кодекса психолога я соблюдаю, об этом даже долго не буду рассказывать. Что ж, я уже довольно много рассказала о профессиональном, давайте теперь о личном. Как вы понимаете, основной интерес у меня это, конечно, психология. Она у меня во всем. Я люблю исследовать людей, исследовать себя, прокачивать какие-то аспекты собственной психологии. Но этим мои интересы не ограничиваются. В свободное время оно у тебя вообще есть? Спросите вы. Честно скажу, мало, возможно, меньше, чем мне бы хотелось. Но поскольку мне нравится моя работа, я не жалуюсь. Так вот, в свободное время я люблю куда-нибудь ходить, ездить. Мне нравятся как большие, так и мини-путешествия. А еще я люблю настольные игры, просто обожаю. Все, кто меня знают, помнят, что я вместе с мужем, мы всегда приезжаем с большим мешком настолок в любую компанию, потому что это вот такой вот наш общий интерес, один из наших общих интересов. Еще люблю рисовать, люблю писать стихи. Стихи я пишу вообще с 3 лет, вот как только говорить начала, у меня сразу слова начали складываться в стихи. Мне очень это нравится, меня очень это вдохновляет. Сейчас, конечно, на это времени обычно нет, но раньше, в студенческие годы, в школьные годы я очень часто писала. Что еще мне нравится? Еще очень люблю природу. Если есть возможность уехать из города, всегда уезжаю. Деревня, лес, поле, озеро — вот это мои любимые места, где я отдыхаю и расслабляюсь. Вместе с тем и общаться тоже очень люблю. Мы много разговариваем с мужем, я часто общаюсь с родственниками и с друзьями. В общем, самый обычный человек с самой обычной жизнью, можно так сказать. Не стоит думать, что она какая-то прямо супер насыщенная, и я каждый день занимаюсь тем, что только что перечислила. Нет, на самом деле большую часть моей жизни занимает работа. Я много работаю, и времени часто не хватает. Но такой период, когда развиваешь свое дело, это неизбежно. Но главное, что мне нравится. Я рада, что я занимаюсь именно этим, а не трачу то же самое время на работу где-нибудь по найму, где я ничего не решаю. Ладно, об этом я когда-нибудь тоже расскажу, как я пошла своим путем и каково это. Ну и теперь совсем о личном. Я человек честный, ответственный, очень ответственный, рефлексивный. Однако, как вы понимаете, мне тоже свойственны некоторые психологические проблемы и трудности. У меня об этом даже есть целый плейлист на канале, как я справляюсь с этими трудностями, называется «Психолог для себя». У меня есть склонность к тревожности, к демонстративности, к самокритике. Иногда я бываю излишне сухой и серьезной. Но я думаю, для психолога самое главное — осознавать эти проблемы, работать над ними и делать так, чтобы они не влияли слишком сильно на рабочий процесс. И я думаю, у меня вполне успешно получается отделять личное от рабочего. И я не могу сказать даже, что я хочу от всех этих черт избавиться. Нет, это часть моей личности, и по-своему она мне нравится. Но я стараюсь делать так, чтобы это не влияло все-таки на работу с клиентами. Вот такой вот я человек.
будем знакомы. Что ж, еще немного расскажу о перспективах развития своего канала и о том, как вы можете на это повлиять. На данный момент канал довольно молодой, и я уже реализую две основные идеи. Это психология здоровых отношений и видео о том, как я справляюсь с собственными психологическими трудностями. Однако на этом мои идеи не заканчиваются. Есть еще идея о том, чтобы отвечать на ваши вопросы в видео, снимать о психологических техниках, которые я знаю, узнаю или пробую на себе, вот что-то такое. Есть идея снимать видео о связи тела и психики, то есть как можно через тело влиять на психологические какие-то проблемы. Медитации тоже планировала записывать, возможно, какой-то контент для детей. В общем, идей очень много, и я не знаю, какие из них я буду реализовывать в ближайшее время, какие у меня еще появятся в перспективе, потому что они постоянно появляются. Но вы совершенно точно можете на это повлиять, если будете писать в комментариях свои идеи, делиться темами, которые вам интересны, и задавать вопросы. Поддерживайте, если вам нравится. Ваша обратная связь очень помогает, очень мотивирует и заряжает. Что ж, вот мы с вами и познакомились. Давайте будем сотрудничать, дружить, помогать друг другу и обмениваться знаниями, взглядами и опытом. Я всех буду рада видеть на своем канале. Участвуйте в его формировании, получайте ответы на свои вопросы и записывайтесь на консультации. Все контакты будут в описании. Всем счастья, увидимся на моем канале.